Так смотри, но ну это моя практика, а это твоя практика. Потому что мы с тобой существа живые, и у нас разные задачи какие-то внутренние. Разные, забыла, и ты. моя задача твоя когда-то закончится. Когда ну, она закончится, появится следующий этап. Там я, я, я об этом говорить не имеет смысла, какой он будет. мы ну, поймем это. Но в какой-то момент мы это решим, и появится что-то другое. Совершенно другая задача, какого-то другого порядка. Как только ты вот с этим разберешь, а я с этим разберусь. И получается, можно говорить тогда о том, что у каждого есть вот, ну, свой вызов, как бы свой угу. свой вызов. И ты, система вызовала, Система наверное. или в нашем или в том языке, который ты использовал, это можно было бы назвать свой путь. Да. Но никакого пути здесь нет в смысле дороги. Но метафорически да, это твой путь, это мой путь. Мы метафорически так это называем. Да. Но очень хорошее подходящее слово все понимают, о чем это, но, но это же не дорога. А путем будет то, что будет выглядеть, когда историки будут смотреть, как мы жили. Вот они, а, вот он там, Стив Джобс, а, вот как это было. Мы же будем исследовать, будет видеть все решения, которые приняты. Они же не будут находиться в ситуации, когда он в вере решения был, и он не знал, что сделать, он что-то выбирал. Каждый раз он находился в неизвестном, в котором спектр всяких вариантов. А это видят уже сделанные решения. Они, конечно, выглядят очень логично. Да, такая, да. ты смотришь, интересная человека жизнь. Ну такая ясная, понятно, почему, как происходило. Так это понятно, потому что все закончилось уже. Угу. Да, в этом контексте мне нравится фраза из фильма Два папы, когда там, значит, папа Пенедикт, значит создает а, Франциску как, как, как их там зовут, не помню, я уже точно. Right. он ошибиться. И э, Бенедикт говорит э, такую фразу: оглядываясь назад, мы всегда знаем, как поступить лучше всего. Но в момент, когда мы принимаем решение, мы руководствуемся, как правило, самые темными заколками собственной души. Вот, right. вот, это, потому что я почему и говорю, что когда людям рассказывают знаешь, успешный успех, yeah. или человек, который что-то сделал, рассказывает, как это было, люди слушают, и им выглядит: Блин, как понятно, все просто. Так, ты, когда будешь рассказывать, тебе это реально просто, потому что ты же понимаешь, как это. Yeah. Но это когда ты рассказываешь, когда это все это пережил. А yeah. внутри оно так не было. Внутри было совсем все по-другому. И вот эту правду надо человеку рассказать, показать. Ты вот так вот будешь жить, а не вот так вот идти к свету.